Здравствуйте! Приветствую вас на моем канале. И сегодня я вас буду пугать. Иногда для того, чтобы заставить человека задуматься о своем здоровье, его нужно напугать. Собственно, этим сегодня я и займусь. И сегодня мы поговорим о кашле, но не о простом кашле, который появляется вследствие простуды, а о том кашле, который беспокоит человека на протяжении долгого времени, и врачи не могут определить причину. Сегодня вы узнаете, какая возможная причина такого кашля и что со всем этим делать. Всем давно известно, что не бывает нарушений в работе организма без причины. И даже если врачи не могут определить причину, то все равно причина есть. Причину, которая вызывает приступообразный кашель или легкий кашель, подкашливание с отделением небольшого количества мокроты, многие люди не хотят даже рассматривать, предпочитая продолжать кашлять. А между тем причина есть, и она очень серьезная. Это паразиты. Всех вас уже замучили блогеры, рассказывая о паразитах, но от этого никуда не денешься. В случае с кашлем не каждый паразит способен вызвать кашель. Это под силу только аскариде. Попадая в организм человека в виде яиц, аскарида развивается в кишечнике. Из проглоченных яиц в кишечнике выходят микроскопические личинки, которые затем проникают через стенки кишечника в кровоток. И с током крови по кровеносным сосудам личинки попадают в печень, оттуда в нижнюю полую вену, в правое предсердие и желудочек сердца, а потом в легкие. В легких она дорастает из молодой личинки во взрослую личинку. И чтобы уже этой взрослой личинке следовать дальше, она раздражает клетки легких и провоцирует кашель. При откашливании личинки из легких с током слизи по дыхательным путям попадают в глотку и вторично закладываются и попадают в тонкий кишечник, где уже окончательно достигают половой зрелости. Этот паразит достигает в длину самка 20-40 см, а самец 15-25 см и живет в организме на протяжении года. Но постоянное самозаражение способствует увеличению числа гельминтов. Отсюда следует, что болеть аскаридозом можно годами и даже десятилетиями. И годами человек будет подкашливать и не понимать причин своего кашля и других недугов. А врачи будут назначать антибиотики, противовоспалительные препараты, противоастматические препараты, противоаллергические препараты, которых аскарида не боится, так как имеет очень плотную оболочку, которая защищает ее даже от воздействия желудочного сока. Были проведены эксперименты, и яйца аскариды помещали в формалин на 5 лет. При этом яйца этих паразитов оставались жизнеспособными. В легких аскариды часто не распознаются, а принимаются за другие заболевания, такие как грипп, ОРЗ, пневмония, бронхит, туберкулез, так как при заражении аскаридами симптомы очень схожи с этими заболеваниями. Это и сухой кашель, который имеет постоянный или приступообразный характер, или сухой хрип, и сильная одышка, и развитие бронхитов и пневмонии, и повышение температуры тела. Легочная форма аскаридоза очень быстро может приобрести хронический характер, при котором течение болезни будет сопровождаться сезонными обострениями. В этом случае аскаридоз нередко ведет к развитию бронхиальной астмы. Конечно, есть грамотные врачи, которые направят вас на специфические анализы и смогут выявить настоящую причину вашего заболевания. Живые аскариды, которые обитают в кишечнике и печени, могут стать причиной развития запоров, кишечной непроходимости, аппендицита, перитонита, заражение крови, панкреатита, воспаление поджелудочной железы, абсцесса печени,
Абсцесс печени – это скопление гноя внутри органа. Из печени аскариды могут проникать в сердце. Там они оседают в правой половине кровеносной мышцы, в правом желудочке. Осложнениями в этом случае выступают боли в сердце, ишемическая болезнь сердца. Также в сердце появляются очаги кровоизлияний. Точно так же, как и в печень и сердце, аскариды с током крови попадают и в головной мозг. Если личинки гельминта с током крови попадают во внешние оболочки мозга, то развивается менингоэнцефалит. Это заболевание проявляется сильными головными болями в виде мигрени. В результате у человека могут возникнуть симптомы, схожие с признаками опухолей мозга головы. Это эпилептические припадки, судороги, потери сознания, повышение артериального давления, головокружение, выраженные неврозы и панические атаки, депрессии. А теперь я вас еще немного напугаю. Да, конечно, любые паразиты в организме – это плохо, так как они выделяют нам в организм свои продукты жизнедеятельности, а это для нашего организма яды, которые отравляют нас изнутри. Эти яды вызывают в тех или иных органах очаги воспаления. Но есть очень страшный с аскаридами момент, и заключается он в следующем. Дело в том, что дозрев в кишечнике до половозрелой особи, аскарида продырявливает стенку кишечника и с током крови может циркулировать по организму. В этот момент она питается кровью, и в день половозрелая аскарида употребляет в среднем около 1 чайной ложки крови. Если аскарида у вас 1 или 2, и у вас все в порядке с кроветворной системой, то это будет практически незаметно, и даже гемоглобин будет в норме. А если же в вашем организме таких особей, скажем, 10, то начинается анемия. И тоже очень долго врачи не могут определить причину. Кроме того, как я уже сказала, половозрелая особь циркулирует с током крови по организму и может попасть абсолютно в любой орган и даже в головной мозг. Она будет там жить на протяжении года, нарушая работу этого органа и отравляя его. Но самое страшное получается, когда она погибает. И если она погибает в кишечнике, то просто выведется из него. Но если же аскарида гибнет, скажем, внутри сердца, или внутри печени, или, что еще страшнее, внутри головного мозга, то она не растворится и не рассосется. Тогда организм вокруг погибшего тела аскариды строит оболочку из клеток того органа, в котором она погибла, и образуется киста. В случае с головным мозгом ее называют грануляция. В результате у человека появляются симптомы опухоли мозга головы, такие как эпилептические припадки, судороги, потеря сознания, повышение артериального давления, головокружение, неврозы, депрессии. Но на снимках и на МРТ приборы наличие аскариды в том или ином органе определяют как опухоль, и тогда человек проходит все круги традиционного лечения в виде операции и химиотерапии. Теперь возникает простой вопрос. Если у человека возникает постоянный или периодический кашель, что нужно сделать, чтобы предположить наличие этой инвазии? Для этого нужно сдать общий анализ крови, в котором наряду с другими показателями будет отображен уровень эозинофилов. При наличии любых паразитов в организме его уровень будет постоянно повышен. То есть, если вы сдадите 1 раз анализ, 2 раз сдадите такой же анализ, 3 раз, а уровень эозинофилов не поменяется и будет высоким, это можно говорить о паразитах. Плюс нужно сдать иммуноферментный анализ на аскарид. И уже по анализам все станет ясно. А вот как лечить?
то лично мое мнение, нужно применять только народные методы, чтобы вывести этих гадов из организма, чтобы создать им условия, при которых они просто не смогут существовать и будут вынуждены покинуть ваш организм. Почему народные методы лучше в случае с аскаридами, чем применение фармпрепаратов? Да потому что червь этот большой, и убив его, вы рискуете получить опухоль в своем организме. А выгнать его можно все теми же горечами, и лучше всего подойдет русская тройчатка. Рецепт русской тройчатки знают многие, а для тех, кто не знает, расскажу. Нужно взять травы, полынь, пижму и обычную приправу гвоздику, измельчить их в кофемолке и смешать в такой пропорции: 4 ложки пижмы, 2 ложки гвоздики, 1 ложка полыни. Все составляющие хорошо перемешайте и принимайте, начиная с 1/3 чайной ложки, и каждый день понемногу добавляя, дойдя до 1 чайной ложки без горки. Употреблять смесь нужно утром натощак, хорошо запив водой, за 30 минут до еды. Курс 1 месяц. Измельченные травы нужно держать в герметичной стеклянной емкости с плотно закрывающейся крышкой. Пижма и полынь очень хорошо воздействуют на любых паразитов. Активные вещества этих растений просто их парализуют. Пижма и полынь также прекрасно воздействуют в том числе на грибки и на простейших. Гвоздика же способна уничтожить и паразита, и его яйца, а правильнее будет сказать изгнать паразита и уничтожить его яйца. Также в состав специй входит вещество эвгенол, благодаря которому она обладает антибактериальным эффектом, убивает вирусы и является мощным антисептиком. Для тех, кто страдает аллергией, смесь рекомендуется принимать, начиная с минимальных дозировок, чтобы избежать аллергических реакций. В первые дни принимайте буквально на кончике чайной ложечки, постепенно, если все будет в порядке, увеличивая дозировки. Противопоказаниями к применению являются индивидуальная непереносимость, беременность, период кормления грудью при обострении хронических заболеваний. Далее русскую тройчатку пьете месяц, потом месяц делаете перерыв, после чего по мере необходимости курс можно будет повторить. Но во время перерыва нужно продолжать лечение, а именно применять настойку осины. Настойка осины не только прекрасное противовоспалительное средство, которое с легкостью может заменить аспирин и спасти от простатита, об этом я говорила в своих роликах, ссылки на ролики будут в описании, но и является мощным антипаразитарным средством. Нужно кожицу осины поместить, не трамбуя, в банку и просто залить водкой. Настоять 4-5 дней, применять по 1 чайной ложке 3 раза в день за 20-30 минут до еды. Пьем также месяц. Вы никогда не знаете, что может быть внутри вас, поэтому нужно быть готовыми ко всему. Если начнет что-то выходить большое, ни в коем случае не тяните это. Потихоньку вытритесь, насколько это возможно, подложите полотенце или бумажные салфетки и наденьте нижнее белье. Далее, главное, не паникуйте. Как бы ни странно это звучало, нужно выпить 100-150 грамм коньяка, а через 20 минут нужно выпить 100 грамм касторового масла. Все это, конечно же, заготавливайте заранее. Из дома в этот день выйти у вас не получится, поэтому придется отпроситься на работе. Если большого монстра из вас не выйдет, то все равно антипаразитарная программа очистит ваш организм от лямблей, вирусов, бактерий, остриц, аписторхов. Конечно, если такие у вас имеются. Итак, сегодня вы узнали причину постоянного кашля, который донимает людей годами. И узнали, как с этим бороться и что в этом случае делать. Напоминаем, информация на канале дана для ознакомления. Перед ее применением посоветуйтесь с врачом. Ну а на сегодня это все. Желаю всем крепкого здоровья и чистого организма. Подписывайтесь на канал и жмите колокольчик, чтобы получать уведомления о новых роликах на канале. Добавляйте это видео в плейлисты и делитесь в соцсетях. Ну а на сегодня это все. До следующих встреч. Пока!